Позаписываю разные звуки. Вот так звучит стакан. Попробую еще так. Так, это стакан. Так. Так звучит распредвал. Куда было тут бить? Вот сюда. Вот так звучит распредвал, осевое биение. Так, сбоку, а так осевое. Чуть-чуть поприглушенней. Такой звук стука вот в это место. А это такой звук, если стучать в постель. Вот если вертикально. Стоп, я закрыл микрофон. В болт коленвал, распредвала. Шестерню. Этот выступ. Саму голову. Тут с этой стороны. Болт. Кажется, на этот звук очень похоже. То что-то может клацать так сбоку.
Реально этот звук больше всего похож. Удар в постель. Наверное, постель. Вот так вот, такие звуки. Такой звук стуча, когда если постели стучат.